Привет, друзья! Вы смотрите Рыболов НН. Сегодня вечер 30 июня. Мы с Михаилом решили провести на реке за ловлей в проводку. Приехали на Волгу, в село Великий Враг. Достаточно такое старинное поселение. Великий Враг — это, видимо, от Великий Овраг, поскольку он тут большой. Какой-то разделяет несколько населенных пунктов, насколько я знаю. Оставили машину там на спуске, где все бросают свои транспортные средства. Спустились вниз по течению, примерно отошли метров на 800. Вроде бы выбрали местечко, которое нам показалось перспективным. На самом деле я уже разложил удочку, промерился немножко, посмотрел, что здесь такое. Тут идет меляк, поэтому пришлось все-таки одеть костюм, забродный. Я думаю, что с берега будет не столь эффективно. И даже вот на выбросе я там захожу довольно глубоко. Глубина, метр, может быть, метр с небольшим. Дно довольно такое твердое. Видно, да? Тут глинистое. Идет сильное довольно-таки течение. И вот примерно напротив меня оно ослабевает. Небольшая обраточка. Как раз такие условия, может быть, интересные. То есть они не показались перспективными. Если с этой струи будет начинать вымывать корм какой-то, нести, тут он будет останавливаться, тут, может быть, начнет рыбка скапливаться. По крайней мере, я на это надеюсь. Ловить мы собираемся вечер. Вот сейчас, до темна там, потом 2-3 часа, может быть, по темноте, а утро, не знаю, если останутся силы и желание, то, может быть, продолжим утром. Есть разные мнения, кормить или не кормить рыбу при такой вечерней рыбалке. Но я думаю, что кашу маслом не испортишь, поэтому я все-таки замешу немножко прикормки. Я думаю, лишнее это не будет. Возьму пакетик лещевой плотвиной прикормочки пескаря, замешу ее на остатках сиропа белая рыба у меня осталась от предыдущих рыбалок, и добавлю для утяжеления глины прямо с берега. Хочу сделать прикормку достаточно тяжелой и инертной, чтобы она очень медленно размывалась, поскольку все равно течение приличное, а нам надо, чтобы она как можно дольше лежала на дне и особо не пылила. Все, давайте сейчас я все это подготовлю, закормлю и приступим к рыбалке. Солнце стремится к закату, пора немножко закормиться и можно приступать к рыбалке. Ловить я буду сегодня маховой семеркой с глухой оснасткой. Это флагман Sherman Ultra. Мой такой универсальный солдат, которым пользуюсь, когда ловлю и в настоящей воде, там в прудах разных карасей и линей, так и использую его при ловле в проводку на течение. То есть удочка достаточно легкая, для того, чтобы можно было ей промахать несколько часов, не боясь, что руки отвалятся, но в то же время достаточно мощная, чтобы справиться с какой-нибудь нормальной добычей, будь она попадется. Основная оснастка довольно грубая. Вообще, если речь не идет о ловле уклейки, то я пользуюсь при ловле в таких условиях поплавками с большой грузоподъемностью от 4 до 6 граммов, от 4 даже до 8. Здесь 6-граммовый стоит. Грузило, как правило, одно, оливка реже, одно грузило и маленький подпасок. Я считаю, что это гирлянда, когда она хуже, потому что она очень путается, распутываться в темноте или перевязываться очень не хочется. Поводок довольно длинный, сантиметров 30, иногда больше. Крючок, сейчас стоит 10 номер, насадка опарыш. Основная леска 0,15, поводок 0,35. Я думаю, что в таких условиях, когда течение, особенно когда мы будем ловить в темноте ночью, рыбу такая грубая оснастка не пугает. Если я ошибаюсь, напишите об этом в комментариях. И вообще, кстати, в комментариях пишите о том, что вам там интересно, неинтересно, что понравилось, не понравилось. Может быть, какие-то советы, рекомендации. Всегда это очень полезно почитать. Все, давайте приступать. Из глины
с прикормкой получились такие тугие, достаточно тяжелые шарики. Ну, то есть то, что бы я и хотел. Она сейчас камнем упадет на дно, как бы мне это и хотелось, и уже будет там потихонечку размываться. Надеюсь, что привлекая рыбу. Погнали! Ну, первая, естественно, подошла на прикормку мелочевка. Вот что касается грубости оснастки, да, смотрите, такую маленькую рыбку такая снасть нисколько не смутила. Ну, плотвичка. Все, пошла обратно расти. Хорошенькая густерочка. Из тех, что уже можно положить в садок. Да, подошла. Ну, конечно, в 100 граммов в ней нет. Определим ее пока в садок. А потом разберемся, что с ней дальше делать. Отпускать или брать с собой на засолку. Обновим насадочку. Насаживаю 3-4 опарыша. Могу и 5 насадить. Не жалко. Река затихает. Еще оставшиеся какие-то на воде катера немножко шумят. Но ветер стих. Плеск волн такой уже тихий. Вообще, конечно, это очень здорово. Вообще, вот, ребят, что наиболее привлекательно для меня в этой рыбалке? Это и вот необычность. Сейчас еще, конечно, вечер, ну, такой, светло. Вот когда сгущается ночь, светлячок, ты выходишь вообще из своей зоны комфорта, сливаешься с этой рекой. Это как-то для нас, жителей солнечного дня и городов, так необычно и очень привлекательно. Это такая магия. Так что, если вы никогда не пробовали подобную рыбалку, да, там, вечером, ночью, плавком, обязательно попробуйте, вам понравится. Стала расклевываться чуть-чуть покрупнее густерочка. Сейчас поклевки практически на каждой проводке. Вот это хорошо заело. Придется доставать экстратор. Сработала придержка. Знаете, такой прием, когда ты притормаживаешь плавочек, чуть-чуть на себя подаешь, она сразу оп, и готова. Вот, кстати, для этого и нужна тяжелая оснастка. Плавок тормозит, грузило остается на дне, а поводок вместе с насадкой он чуть-чуть всплывает над дном. И все, рыбка не выдерживает. Сгущаются сумерки все больше. Пора ставить светлячок. Самый простой китайский светлячок, который в любом магазине продается. Сейчас он сломал, я его. Капсула там сломалась. Да, теперь уж точно сломалась. Пройдет небольшое время, начнется химическая реакция, и он будет светиться.
Только забросил сразу рыльк, плавка нет. Ну вот пока, ребята, такая вот мелочь попадается, все. Говорят, что здесь ловят густерку более крупного размера. Может быть, не в конкретно этом месте, может быть, не в конкретно это время. Это я не знаю. Хотелось бы что-то более весомое подержать в руках. Но пока что есть. Мы сейчас проходили по берегу. Ну, не мы, а Михаил ходил. Спрашивал, там еще рыболовы есть, выше нас ставят. У них тоже такая же мелочевка попадается. Так что пока у всех результаты примерно одинаковые. Ну вот уже и почти полночь, друзья. До полного погружения в романтику не хватало только костерка на берегу. К счастью, пока я стоял с удочкой в воде, Миша, видимо, тоже эта мысль в голову пришла. Он насобирал тут сушняка немножко и развел маленький костерчик. Теперь я ощущаю себя как в детстве, серьезно. Мы также ходили в июньские, июльские ночи, на речку бегали, сидели там у костра, играли с друзьями в карты и ловили рыбку. Только лет мне было на 30 поменьше, а так все похоже. И речка была не чета Волги, конечно. Маленькая речушка, 20 метров шириной. А так, конечно, здорово, здорово так сидеть на бережку, посмотреть на светлячок. Рыбка мелковато клюет. Ну, тут уж с этим чего мы можем поделать? Радуемся тому, что дают. Светлячок идет, идет, идет. Оп! Нету. Густерочки вот такие вот попадаются с ладошку. Нормально. Хорошо проводим время. Очень душевно. Пойду еще сейчас погрелся чуть-чуть. Пойду еще порыбачу часик-другой. Скоро уж светать начнет. Ночи короткие. Ну и слава богу. Ну что, друзья, уже утро. Мы вчера пообщались с местными рыболовами. Они говорят, ну, если что-то и будет клевать, то с 10 вечера до полуночи. В общем-то, так оно и вышло. Вот, то есть там где-то до полуночи поклевала эта некрупная густерка. Ну, говорят, что в этом году вроде как густера позднее отметала, и она еще нормальная нет, ну, не подошла. То есть так же вот стоят, приезжают вечером и ждут. Ну и действительно, после полуночи мы там несколько раз пытался ловить, там минут по 20 выходил, поклевок вообще не было. Ну и в основном-то все люди уехали. Но у нас чего? У нас романтика захлестнула. Дровишки были, костер горел, и мы решили задержаться. Когда еще встретишь рассвет на реке в другой раз? Так вот посидишь. И половить еще немножко утром. Ну вот, где-то там около 3 часов я докинул остатки перекормки. В принципе, ожидаемо, да, уже даже мелкой густеры нет. Попадается вот такая вот плотвичка, которую вы видели. Так, поклевочки есть. Не знаю, скорее всего, не будет ничего особенного давящегося, но это и не важно. Отлично мы такой вечерок провели, ночь сидели, посмотрели тут. Так что попробую еще, конечно, что-нибудь поймать. Ну уж как получится.
почти зачет. Ну что, друзья, утро, как вы видели, утром также клевала только мелкая рыбка. Так что, если оценивать нашу сегодняшнюю поездку с точки зрения количества и качества улова, то все грустно и печально. Но, друзья, про рыбалку это же не всегда про рыбу, это и про общение с природой, про посиделки у костра, про романтику. Вот с этой точки зрения, с этой стороны, я, конечно, от поездки получил очень большое удовольствие. Сколько мы с тобой? 4, наверное, да, или 5 лет назад последний раз вот так же выбирались на Аку за ночной густерой, посидели. И все эти годы мечтали эту поездку, такую рыбалку повторить. Ну вот повторили, съездили, ну не поймали, но не расстроились. Нормально. На самом деле будет возможность, может быть, выберемся еще. Так что и вы не унывайте, если у вас не задается рыбалка, да, не получается поймать то, что вам хотелось бы. Получаете кайф от того, что вы общаетесь с природой, общаетесь с друзьями, получаете удовольствие от занятия любимым делом. Так что всем ни хвоста, ни чешуи, мы будем сворачиваться и поедем в город отсыпаться. Пока!